не человека, пустота и мрак. Тишина зимой и летом, но в конце концов как-то ночью на планету шлепнулось яйцо. Утром солнышко пригрело, растопив снега, в скорлупе дыру проделав, вылезла нога. С одной ногой другая, а потом и сам, добродушно улыбая, вылез динозавр. Динозавр, могучий и бесстрашный динозавр, задумчивый и тихий динозавр. Он жил травой питаясь, никого не обижая зря. Высокий динозавр. Как-то раз, нарушив грубо весь его покой, появился острозубый в парке над рекой. Острозубые зверюги стали все топтать, рвать траву, а динозавру нахалы стали угрожать.